Господин Барсук, прошу. Час пробил. Какой час? А следовало бы спросить, чей час? Час жаба пробил. Помните, я обещал прижать его к ногтю, как только кончится зима? Так вот, это время пришло. Час жаба! Ура! Мы теперь сделаем из него отважного жаба. Непременно. Так? Из достоверных источников мне стало известно, что сегодня в Жабс-Холл пригонят абсолютно новый мощный автомобиль. Но по договору с фирмой Жаб может отказаться от него. Но без нашей помощи этого не произойдет. Я полагаю, что Жаб уже облачается в столь дорогие ему зловонные доспехи, делающие сравнительно миловидного жаба существо, при виде которого порядочные животные корчатся в судорогах. Замечательно. Провозите. Вот и он. Замечательно, Иван. Ну что ж. О, друзья, рад вас видеть. Приходите сюда, сейчас я вас мигом. Хватайте его. Приходите, приходите. Ребята, Хватайте, хватайте. давай. А? Что вы делаете? Жабе, это в Потому ваших же что боюсь, интересах. что сегодня больше не понадобитесь, мистер Жаб Крис. придумал, и он Против. навсегда отказался от Что автомобиля. происходит? Поезжайте, поезжайте. Решение окончательное. Что значит поезжайте? Что за нарушение прав животного? Оставите! Крыс! Не держите жаба. Что ж, хочу вам сказать, что чаша терпения нашего переполнена. Права, о которых вы здесь упомянули, вещь, конечно, хорошая, но до определенных пределов. Вы бросаете тень на животных нашего уезда своими стычками с полицией, авариями, своим безрассудным поведением. Это не может так больше продолжаться, Жаб. Сейчас вы пройдете со мной в курительную и выслушаете кое-что о своем предосудительном поведении. Нет. И посмотрим, таким ли жабом вы вернетесь оттуда. Я не пойду. Это бесполезно. У него язык без костей. Друзья, не оставляйте меня. Словами здесь не поможешь. Но Садитесь, Жаб. Паренек вы хороший, и не хотелось бы прибегать к жестким мерам. Друзья, у меня для вас хорошая новость. Жабс все-таки пересмотрел всю ошибочность своего прежнего образа жизни и решил отказаться от него. Жабс, скажите, пожалуйста, нашим друзьям все то, что вы сказали мне только что. Я сказал, что за автомобилями будущее. а я говорил! Отказываться от этого. Что? Ах ты изменник, негодяй, да как ты смеешь, а? Так это я вам там говорил, господин Барсук. Там я бы все что угодно сказал. Какой ты Вы же двуличный знаток жаб, психологии. Могли бы понять, что там один на один, конечно, а с друзьями. Да. Я скажу только правду. Негодяй. И было бы свинство, Мерзавец. говорить бы что-то Я другое. тебе- Что? Хватайте его. Тихо, друзья, тихо, друзья.
Ты кто? Раби, это в ваших же интересах. Скоро вас подлечат, и мы будем также проводить весело время. И у вас больше не будет проблем с полицией. Не хочу лечиться. И денежки не будут тратиться с той быстротой, как им тратились. И к тому же произвол женского персонала в больницах. Но у меня на этот случай есть запасной план. Вы часто просили нас погостить у вас дома. Мы принимаем ваше приглашение и останемся до тех пор, пока к вам не вернется здравомыслие. Что это значит? Что это Подрос паренек. Осмелел. Если мы оставим его одного, он того и гляди удерет. С сегодняшнего дня мы будем дежурить по очереди. Пойдемте, Трость.